Доброго времени суток, народ. Доброго времени суток, уважаемые подписчики, зрители моего канала Виктор Чукар ТВ. Мы с вами снова на рыбалке. Рыбалка 2023 года. Первая после окончания запрета. Сегодня 31 мая. У меня первая поклевка. Выпустил я 4 кружочка. Перевернула, сразу немножко протянула. Живец карась. Уходит от меня кружок. Ну, что-то замер. Вроде бы есть небольшая щучка. Уже успела заглотить. Вон в пузяку. Грамм 500. Первый хвост летнего сезона 23-го года. И вас. Молодец. Ладно, блядь, я сегодня что-то и спал, и хуй знаю. И это. Там нема кружка впереди? Есть, он там не было. Одна была, маленькую поймал. Ну, блядь, и это. Сначала он тогда. Да. Это будем. Не, на работу, что. Ты все время отказываешь. Ну ладно, Не, ну, давай, может, не всегда. Неправда. попробую я поехать, а потом пойду на окунь. Вижу. Ну, как говорится, не состанет ты. К водяному. Еще один переворот. Мягко перевернула, немножко притянула. Сейчас остановилась. Все, поехала, начинает разматывать. Пусть еще уже это. Снова остановилась.
вновь щучка. Вновь небольшая. Стандарт. Не успел смотать этот. Еще один переворот. На живой. Вторая поклевка на 9-й кружок. Опять вновь. Сука. Ай. Еще одна поклевка. Еще один переворот. Мелкая отцепилась. Не успела заглотить. Так, еще один переворот, ребятки. Граммовая щучка. Отцепилась она. Не смогла заглотить этого живца. На этот раз кружок перевернула дважды. Так, начинает раскручивать. Первая поклевка на плотвичку. Покрутила, остановилась. Скорее всего, вновь небольшая, а может окунь. Пробовала и бросила. Еще одна поклевочка произошла. Незаметно. Вновь дважды. Щучка. И вновь стандартная. Еще одна очень агрессивная поклевка. Снова резко дважды сбросила леску. Перевернула. И тянет он поперек течения. Агрессивное начало. И все остановилось.
Бросила, поматросила и бросила. Я думал, самострел. Оно так и есть. Нет, не самострел. Блин, пробовали брать его, такого огромного живца. Блин. Ну а тут что? Опять. Так, у меня еще одна поклевочка. Два кружка сошлись вместе. На одном из них клюнула. Потянула. Потянула. Чуть-чуть потянула. Вот. Этот перевернула. Это вот опять. Еще одна поклевка на самого большого живца. Все, уже бросил. Вот и дорожка. Ну, это уже... Сука, блядь.
Спасибо. Ты заходи, если что.